Здравствуйте, уважаемые коллеги, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать. Хочу особо поблагодарить организаторов конференции, нашей любимой конференции в Старой Руси, за то, что в этих условиях непростых, в которых мы сегодня оказались, они позволили нам быть, хоть и в дистанционном формате, но в общем пространстве разговора и размышлений о творчестве Федора Михайловича Достоевского. Я хочу представить вашему вниманию свой доклад на тему «В начале было слово» о повести Василия Костерина «Снайп» в контексте интертекстуальных и поэтологических связей с творчеством Достоевского. Скажу два слова об этом произведении. Василий Костерин – это творческий псевдоним известного ученого Валерия Владимировича Лепахина. Повесть – это о молодом человеке, современном, который волею судьбы носит фамилию известного литературного персонажа Раскольникова. Только зовут его не Родион, а Роман Романович Раскольников. Он наемный убийца, киллер. За удивительно меткую стрельбу его друзья в профессиональных кругах называют снайп. В результате неудачно проведенной операции, когда вместо одной жертвы он убивает двух и спутывает тем карты заказчику, он вынужден прятаться, залечь на дно. Наставник его прячет его в тайном бункере. В этом бункере герой находится 9 месяцев, ожидая спасения извне. Это спасение так и не приходит. Ключ заветный, который освободит его из бункера, так и не падает в окошко. Однако спасение приходит герою с неожиданной стороны. И вот об этом мы будем говорить. Итак, на уровне внешних связей художественные параллели повести Василия Костерина «Снайп» с творчеством Достоевского, в частности с романом «Преступление и наказание», заявлены автором уже в графическом оформлении обложки книги. Вот она, я покажу вам ее. Мы видим на первом плане собрание сочинений Федора Михайловича Достоевского в авторской орфографии, предпринятый Петрозаводским центром по изучению Достоевского и под редакцией Владимира Николаевича Захарова. Это то собрание сочинений, которое мы все с вами знаем. История современного Раскольникова, ставшего снайпером, профессиональным убийцей, показывает уровень деформации нынешнего мира, где право отдельных личностей на кровь по совести стало не идеологическим преступлением, а обычным делом, работой. Возлюбленная героя София, тезка Сонечки Мармеладовой. Структурно повесть, как и роман великого классика, четырехчастная, имеет эпилог. Идейно-смысловая связь произведений реализуется в предмете художественного изображения, а именно пути грешника от падения к нравственному восстановлению через обращение к вере, возникновение и укрепление веры через евангельское слово. В центре повести дневник героя, вынужденно оказавшегося в длительном заточении, отрезанного от внешнего мира, и его чтение, многократное перечитывание и даже переписывание фрагментов романа «Преступление и наказание», а именно сцены чтения главы Евангелия о воскрешении Лазаря. Нужно сказать, что в библиотеке хозяина бункера оказывается довольно странный набор книг. Это томики стихов украинских поэтов-революционеров, борцов за свободу Леси Украинки, Тараса Шевченко, а также целая коллекция разных изданий одного единственного романа Достоевского «Преступление и наказание». Вот его-то и читает пристрастно наш герой. Внутренние глубинные связи повести с творчеством Достоевского раскрываются через особое отношение обоих писателей к слову, в частности, к слову евангельскому, а также в особом понимании и представлении действительности, как такой, которая не исчерпывается насущным, видимо, текущим. Повесть предваряют 3 эпиграфа. Первый из них из Откровения Иоанна о тайне нового имени. «Побеждающему дам белый камень, и на камне написанное новое имя, которого никто не знает, кроме того, кто получает». В тексте произведения знаменательны троичные вариации имен персонажей: Рома, Рюма, Роман. Соня, Таня, Лана. Это возлюбленная героя София, русская девушка-переводчица, ставшая снайпером на войне в Афганистане. А затем
поневоле вынужденная выполнять эти функции уже в порядке принудительно заказной работы. Отсюда у Софии появляются новые имена для новых этапов жизни. Сначала Таня, затем Светлана, Лана. Также имена Лизавета, Лисавета, Лизонька, вариации имени. Обыгрываются переклички излюбленных поэтонимов Достоевского София, Елизавета. Крестовые сестры Сонечка и Елизавета в «Преступлении и наказании». В повести «Снайп» Лизонька или Лисавета – это подруга, ставшая крестной матерью девушки-снайпера и уговорившая ее принять святое крещение. Лизонькой называет героиня свою приемную дочь. И также София и Елизавета – это последние жертвы Снайпа. В толковании святого Кесария Арелатского, которое наиболее адекватно замыслу повести, слова апостола Иоанна, приведенные в эпиграфе, интерпретируются следующим образом. «И дам ему белый камень», то есть тело, убеленное крещением, «и на камне написанное новое имя», то есть знание о Сыне Человеческом, имя, которое никто не знает, кроме того, кто получает, а именно знание дается через откровение. Роман Раскольников, далекий от мысли о Боге, не бунтующий против творения и Творца, как герои-идеологи Достоевского, даже не задумывающийся о том, есть ли душа и что она такое, оказавшись в вынужденном длительном заточении в бункере, гробе и просто читая роман Достоевского, проникается примером жертвенной любви Сонечки Мармеладовой, впускает в сердце евангельские слова, обретает веру и раскаяние, постигает сущность истинной любви. То есть это история современного Раскольникова и современного воскрешенного Лазаря. Ощущая свое явное двойничество с литературным однофамильцем, герой яростно осуждает Раскольникова, на самом деле борясь с похожей гордыней в себе. С этим связан второй эпиграф повести, пушкинские строки. «Мы почитаем всех нулями, а единицами себя. Мы все глядим в Наполеоны, двуногих тварей миллионы, для нас орудие одно». Через принятие и прощение ненавистного Родьки герой должен пройти путь осознания своей вины, раскаяться и обрести прощение. В своей художественной оптике Василий Костерин усиливает и укрупняет эффект преступления и наказания, где евангельское слово не просто выступает композиционным и смысловым центром, но становится проводником божественной благодати, чудо воскресения героя, внезапной перемены его омраченного сознания, метанои. Герой не получает спасения извне. Наставник Флейт, спрятавший его в бункере, не получает спасения извне. Да? Наставник не смог его спасти. Слово божественной благой вести, переданное даже фрагментом в художественном тексте, с иными, возможно, целями не перестает выполнять своей прямой животворящей функции, являясь водой живой и необходимой духовной пищей для жаждущих. Постепенно, начиная с праздного чтения и по мере проникновения в текст, герой замечает, что Достоевский перелицовывает его. «Я встану живым примером. Мой опыт можно повторить, надо только, отбросив лень, читать преступления подряд и выборочно, особенно 4 главу 4 части про Лазаря. 6-7 недель. Таков мой рецепт», записывает герой в дневнике. Преображение героя обозначено сменой имени рассказчика от дневника Снайпа к дневнику романа. Именно в ипостаси своего настоящего, данного при рождении и крещении имени, герой постигает духовную истину, выраженную в первом из произведений Великого Пятикнижия Достоевского. Причем знаковым является его переход от чтения текста в современном, привычном варианте к петрозаводскому изданию романа в дореволюционной авторской орфографии, где не только Бог пишется с большой буквы, но у литеры ять крестик наверху, как замечает герой. Чуткий к слову и вдумчивый, роман размышляет о Лазаре четверодневном. Если 4-й день, то Лазарь вышел из времени. Там времени, кажется, уже нет. Ему знакомо состояние вневременности или безвременности. Мы помним откровение об этом же князя Мышкина, которому Достоевский доверяет собственные прозрения относительно ощущений перед эпилептическим припадком, символической смертью. Князь говорит о молниеносном просветлении и умиротворении, удестерении сознания, напряжении всех жизненных сил,
когда душа и разум человека достигают молитвенного слития с самым высшим синтезом жизни, и становится понятным слово о том, что времени больше не будет. И здесь же стоит вспомнить слова другого героя Достоевского, Кириллова в «Бесах». «Вы не прощаете ничего, потому что прощать уже нечего. Вы не то что любите, тут выше любви. Если более 5 секунд, то душа не выдержит и должна исчезнуть. Чтобы выдержать 10 секунд, надо перемениться физически». За эти мгновения особого состояния и осознания сокровенного герою Достоевского готовы отдать жизнь, потому что именно в них открывается не умозрительное, но чувственное предощущение той будущей природы человека, которая настанет по достижении цели, которую чувствует и ощущает в своих снах герой повести «Снайп». Икона – тоже слово. Автором повести «Снайп» в его ипостаси крупного ученого-филолога Валерия Владимировича Лепахина предложена концепция художественной иконичности. Цитирую. «Словесный образ может быть иконичным, если он не замыкается в подражании природе, следуя античному принципу мимесиса, а преображает ее словом, выявляет в природе ее связь с Творцом, с небесными первообразами». Призвание художника-творца состоит в том, чтобы выявлять в человеке образ Божий и подобие его, показывать то, что связывает человека с Богом, с Царством Небесным. И в этом смысле в области культуры, словесности, творчества можно говорить о художественной иконичности, об иконичной поэтике и иконичной эстетике. Повестью «Снайп» писатель Костюрин художественно воплощает свою научно-теоретическую мысль и демонстрирует пример иконичной эстетики и поэтики на примере романа Достоевского. Так Снайп записывает в своем читательском дневнике. Великий писатель поставил великий монумент – женщине. Живой памятник, который никто не сможет осквернить. Скульптуру нетрудно забрызгать грязью или краской, можно свалить, как теперь пошла мода по стране. Но что делать с удивительным, чистым и жертвенным, бесплотным изваянием Сонечки? Даже не изваянием, а духовной иконой. Дневник Снайпа, а затем дневник романа представляет собой становление личности через слово, подобно тому, как это было воплощено молодым Достоевским в романе «Бедные люди». Как пишет Владимир Николаевич Захаров, Макар Алексеевич Девушкин преображается и преображается духовно. Это постепенный процесс, в котором ключевую роль играет литература. В другой работе ученый конкретизирует эту мысль. Эволюция Макара Девушкина безусловна. Герой перерождается, он сознает себя в слове, в письмах Вареньки. Изреченное слово помогает сознать себя и понять других. Происходит духовное возрождение человека в слове и словом. Герой повести «Снайп» отмечает: «Иногда мне кажется, что в моем стиле все заметнее влияние Федора Михайловича. Федор Михайлович, твой роман перелицовывает меня понемногу, что-то меняет во мне медленно, но верно. Причем эта внутренняя трансформация ощутима героем эмпирически. Я иногда чувствую себя другим человеком, как будто я вышел из одной реальности и вошел в другую». Это то, что озвучил о творчестве русского классика Николай Бердяев. Человек, приобщившийся к миру Достоевского, становится новым человеком. Ему раскрываются новые измерения бытия. По справедливому утверждению Владимира Николаевича Захарова, уже цитируемого нами, Достоевский явил новое слово о человеке и мире. Его открытия переворачивали привычные представления о литературе и о человеке, но раскрывали принципы христианской антропологии, впервые выраженные в мировой литературе в столь яркой форме. В художественном мире Достоевского слово творит мир человека, приобщает его к Богу. Третий эпиграф к повести из «Преступления и наказания». Ведь надобно же, чтобы всякому человеку хоть куда-нибудь можно было пойти. В словах несчастного Мармеладова мысль о том, что в беде и окончательном падении человек может найти утешение, спасение только у милостивого Христа. К нему с самодельным крестиком на груди под пулями идет герой в финальной сцене, когда бункер захватывают правоохранительные органы. Николай Ануфриевич Лоский писал: «У всех людей, по крайней мере в подсознании, хранится связь с Богом, как абсолютным добром, а также с идеалом своего индивидуального абсолютного совершенства и полноты жизни. Судьба человека зависит от степени любви его к этим ценностям. Такова главная тема художественного творчества Достоевского.
И эта главная тема Достоевского в глубине своей художественно воплощена в повести Василия Костюрина «Снайп». В творчестве обоих писателей, Достоевского и Костюрина, реализуется особая миссия литературы, не только как слово о мире, но и как слово медиатора логосных сил, способных пробудить от инерции бездуховного существования к осознанию необходимости спасения и соединения с живодательным образом, словом воплощенным. Благодарю вас за внимание. Всего доброго.